Я сейчас арбитраж трафика называю темка. Mm -hmm. Потому что это, по сути, байн это и есть темка. Она mm -hmm. сегодня есть, завтра ее нет. Mm -hmm. Сегодня у тебя человек байер есть, это есть твой источник заработка. Завтра он ушел, все, ты остался без заработка. С mm расходниками. -hmm. Поэтому... Mm -hmm. Да. Ну, сейчас с расходниками, поэтому сейчас как бы все хорошо. мы видим, что команда, каких расходников нема, они просто уходит и остается с расходником. Да, сейчас это другое кино. Я до этого всю жизнь работал с темками. Ну арбитраж темка. Сегодня вот Байер есть, вот ты ко мне сегодня пришел на работу, у меня есть связка, мы работаем. А завтра ты ушел, я остался без связки. Никакой капитализации в этом бизнесе нету, значит это темка. Для меня это просто темка. Ну наверное, для многих моих сейчас коллег, да. Соответственно, я понимаю, что ну, как бы а пенсия это не за горами. плюс-минус. А, а, минус, да. а, а да. ты куда хочешь? 35? хотел бы в 40. Я понимаю, что нужно делать платформы платформу, где будет реальный бизнес, где будет капитализация, где если сегодня вот ты работаешь на этой платформе, завтра ты уходишь, платформа у меня остается, я просто беру другого человека. Ну ты пишел и... в продукт, если можно так сказать. Да, я пишел про просто в продукты полностью, полностью начал делать продукты для своего байнга.